Слышите звуки? Тормозные диски. Как они гудят. Звенят просто. Это из-за того, что они заржавели всего лишь за 6 часов. И вот пока не тормозишься пару раз, они так и гудят. Веселуха. АТС не брать. АТС это лютая фигня, которая ржавеет реально за 6-8 часов. Там получается большой слой. И этот слой задевает тормозные колодки. И получается такой звук. Ну вот смотрите. Вот такая ржавчина на утро. Машина постояла ночь. Вот такая погода. И получается, вот эта ржавчина задевает колодочки. И оттуда такой оркестр, такая симфония. Блин, реально, так за ночь заржаветь, но это уже слишком. АТС, я тебя люблю. Сейчас стопудово загудит. Уже свистит. О, пошло. Давайте, пешеходы, проходите. Это еще нормальные звуки, до этого были сильнее. Ну, в общем, такая, ребята, канитель. Все-таки АТС не советую покупать. Ну, берите либо завод, что сейчас сложно найти, ну, либо другую, любую фирму, только не дешевую китайскую. Вот и все. Вот такой вердикт. Пока всем. Все ссылочки, ребята, будут где? В описании.